Здорово, ребята! Козёл не бегут. Смотрите, вот эта вот рожица мешала мне всю ночь спать нормально. Только засну по ногам, только засну по лицу, только засну, слышу, бежит щось. Короче, шаромыга и считаю. Так еще стоит 6,5. Сраная шея подняет еще. Так возле него находиться еще не возможно. Короче, эта вот дрянь малая мешает спать. Требует дорогой хавки. Требует хорошего лотка. Хорошего. Требует специального ухода. Стоять, козел. Требует, чтоб его всегда гладили. Еще фотописки, чтобы было. Требует, чтоб и за ним ухаживали. Короче, кот не очень хороший. Блин, ну 6,5, господи, так и просится, чтоб его продали. А нам с этим торчать еще несколько лет. Так случать еще с неким.